Popa, vigaitia tuda. Vot pa ita mu plus você nasced, não? Oh, suca, bia, vou te ver sujo aqui na bacine. Jo, pota aqui. Yo, prevetulus, que cagdilis, que o menino afcel, chique, pique de lá. Tu just nice, huh? Cheers. Yeah. Prevetulus, que cagdilis, que o menino chique, pique. O menino afcel, Chique, pique de lá. Tu just nice. D'abord, pas jamais voir dans mon canal de Fly Jaren Vlogs. Si vous voulez pas de peace, na Jamaite, subscribe. Venise, my nigga, man. Tout juste nice, quand moi tout de là, te cache de din, si au chique pique de là. Si vous n'en avez gariache, peace new, na Jamaite, vote tak, my nigga, man, from Morgenstern. Yes, if we probably move to la reaction, I have peace new, Novi Marin. Tu dois ma booty pass na je ba. Ya bloggers affiches na kana subscribe. Subscribe to my channel, man. Sabra. Umidagari. Eto pisi bila ochin class na minha ravitia. I vou clip bila tax mi shnoi, vou paita mu si vonia ya rechisto. Bože neto slav. Bože neto slav. Ya budu pas motrit i show i vora bota vot. Voi napisali v komentari što oni vojes track votak, vot pa eta mu si vodan budim sluša to pisnju votak i pas motrit jeste to pisi budu chiki piki jeste to pisi budu dupa, budu supa, budu kruta, budu popa, ma neko, man. Tu is just nice, huh? Votak. Let's go, man. Cheers. Делать деньги вот так. Он сказал, делать деньги вот так. Вот так. Покажи мне как. Окей. Композитор решил проигрывать на бите. Плюс 18. Вот так. Деньги. Вот. Я сразу замечу, что он стоял, это школа, что ли? Ты что, преподаватель? Но там написано плюс 18, но он преподаватель, там я вижу школьники такие. Ну, погнали, let's go. Делает деньги, блядь, пальцем щелкает деньги, самый дикий это факт. Мой гордился, мой папа делает деньги, блядь, пальцем щелкает. Могистин, я хочу тебе спросить вообще, откуда ты получишь такой бит? У тебя вообще есть такой офигенный бит каждый раз? Это твоя вторая песня, которую я слышу, но вообще этот бит уже, понимаешь, I love the kick on this beat. Если это ты сделал этот бит, вообще ты хороший продюсер, man, Nico, man. Классно, четко, погнали. Самый дикий это факт. Мой гордился, мой папа. Слышь, малой, будто чайком, снова забирает банком. Залетает бит, будто папа, когда стой, сука, танцы, ты как папа. Popa, vigaitia tuda. Vot pa ita mu plus 18, não? Oh, suca, bia, vou te ver sujo aqui na bacine. Jo, pota aqui. Vot pa ita mu plus 18, man. Nico, man. Классно, menino. Popa! Парень, я водителем, я тебе не угодил. Это не то, чего ты ждала, сука, я тебе не шутил. Упыки понимаю, ты зеркало, второй сезон, но не пойти тебе нахуй. Я остаюсь, Вообще, неплохо. Мне нравится энергия. Тот песня есть такая энергия, я не знаю. Новый Мерин тоже есть такая энергия, ты понимаешь? Я не понимаю, что ты поешь, но вообще, если я слышу такой песни в клуб,
О боже, я буду танцевать, пиздец, понимаешь меня? Классно, man, Ник, блядь, let's go, man. О, вот, это его Мерин. Но этот песня вот так, эта песня вышла в 2018. Знаешь, что это не новый Мерин, братан, у тебя уже это есть. Уже год, понимаешь? Погнали. Может быть, он покупал новый Мерин. Второй Мерин, наверное. Не знаю, but let's go. Let's see this shit, man. Дела деньги. Вообще. Закончилось. Вот, что я хочу тоже говорить, что его прическа вообще, он как ананас. Ананас, маника, блядь. Let's go. Забавно наблюдать за тем, как вы ненавидите меня. Скатился, зазнался, зазвездился. Не забывайте, что я хотел стать учителем. А чтобы чему-то научить, порой нужно поиграться с чувствами. Во-первых, всем ворчащим старичкам, недовольным, что кто-то там лезет. Что он там говорит? Я хочу быть учителем. Он сказал, что типа он хочет быть учителем, что ли. Я думаю, что, братан, у тебя есть тату на лицо. Никто будет тебе возьмет на учителя, ты понимаешь? Я не знаю, но вообще, друг, слава Богу, что ты не быть учителем. Если у меня есть такой преподаватель, может быть, когда я был в школе, у меня такой преподаватель, который есть тату на лицо, вообще, я нихуя буду слышать на урок. Я действительно буду тоже, как он, понимаешь меня, а? Let's go, man, Ника. А чтобы чему-то научить, порой нужно поиграться с чувствами. Во-первых, всем ворчащим старичкам, недовольным, что кто-то там лезет в какую-то их культуру. Вот вы что? А только потом рассказал об этом в треке. И вот в этом я уже дружнее большинства из вас. Во-вторых... Я не совсем понимаю, о чем он говорит, но вообще он... Я не понимаю, но если кто знает, давай напиши на комментарии, чтобы я точно узнаю, о чем он говорит. Let's go. Большинства из вас. Во-вторых, перестаньте называть меня блогером. Я не хочу ассоциироваться с биомусором, ведь YouTube это грязная помойка, что, надеюсь, вам и доказал черный экран, висящий на первом месте в тренде. Сказать, что YouTube это мусор, что... Во-вторых, перестаньте называть меня блогером. Я не хочу ассоциироваться с биомусором, ведь YouTube это грязная помойка, что, надеюсь... Он сказал, что перестань меня называть блогер. Потому что YouTube это мусор. Я не понимаю, почему он говорит так, что YouTube это мусор, кино. Да, конечно, YouTube это мусор, потому что есть много говно в YouTube, ты понимаешь? Надеюсь, вам и доказал черный экран, висящий на первом месте в тренде. Ну и, наконец, я думаю, вам будет интересно, на что я потратил свои честно заработанные из вас, кто пожертвовал свои кровные. От себя сверху я добавил еще соточку. А почему всего соточку? Да потому что это мои деньги и моя инициатива. Я же не занимаюсь благотворительностью, чтобы прикрыть свой... О, классно, классно. Как я понимал, это типа как он заработал деньги, но он тратил их, он дал детей. Я не знаю. Что он взял? Такой бокс. Здесь тоже есть в Украине дети, которые болеют. Они всегда ставят такое, люди там подарят деньги, чтобы лечить детей. Ну, классно. Жопу. Еще соточку я отдал команде за помощь. Еще соточку отправил маме. Помощь. Соточку, само собой, оставил себе на жизнь. А вот последнюю сотку я просто сжег. Я же артист. Я должен вызывать вас эмоции. Что он делает? Он сожрать все остальные деньги, что ли? Братан, скиньте мне, если у тебя так много денег. Не надо жрать их, ты понимаешь? Send it to me. I'll get a new camera. I'll probably get a better lens, man. Thank you, man. Делай деньги, блядь, пальцем щелкай деньги,
Urok zakończyć, ja, dis moi. De la dingi, vota. De la dingi, vota. Vota. De la dingi, vota. Извини, кто там мне звонил? Fuck. Ok, guys, вот клип закончится. Делай деньги вот так. Вот как, вот так. Делай деньги вот так. Вот. Мне нравится, как он потратил вот деньги, помогает. Вот, мне нравится, как он потратил вот деньги, он помогает детей, которые болеют. И он еще деньги, я не знаю, он рассказал там. Я не всем понимаю, что он тратил вот деньги, но мне нравится, что он помогал детей. Ты знаешь, что есть детей, которые нету папа, нету мама, orphans, man. So it's good to help out. It's good to, you know, spread that positive message. Вот мне нравится, что он зажрал это остальные деньги. Братан, не надо жрать. Зажрать. Как по-русски это сказать? Don't burn the money, bro. Don't burn the money. Там еще есть много детей, которые нету деньги, манек. Или скинете меня, ты понимаешь? Я буду покупать новые камеры, новый ленс, манек. И мы будем посмотреть такое классное видео вместе, манек. Oh my God, Morgenstern. Песня классная, beats, хороший бас, супер-дупер. Мне очень нравится. Мне нравится. Но если честно, мне нравится больше новый Марин, манек. Ты думаешь, что будет бас? Наебал. Сука, блядь. Как je disais, вот вам моя реакция на эту песню, вот так. Эта песня чуть-чуть старая, это 2018. Но это вторая песня, которую я слышал из Morgenstern, man. Если у него есть такой песни, еще песни, давай напишите на комментарии. Не стесняйся, я не кусаю, не стесняйся. Напиши на комментарии, мы будем послушать эту песню вместе на следующий раз, окей, guys? Спасибо большое за просмотр, включите, не подписаны, нажимайте subscribe вниз. До следующий раз. Я The Flygerian fucking vlogs. А знаешь что? Вот так, манеко, man. Я люблю тебя. Я люблю вас. Пока. Вот так. Я подарю тебе ганджа. I'm feeling irate. Я подарю тебе любовь.